Бесплатная еда. Я думаю, это очень удачное и нисколько не подозрительное совпадение, потому что я такой голодный, что думать как следует не могу. Жаль, что Шрека нет, вот бы ему тоже. О, это то, что надо. Шрек, на помощь! Меня поймали! Я так и знал. Бесплатный сыр только в мышеловке. Ясел, что ты там натворил такое? Вот что вляпался? Ох, как я рад тебя видеть. Людоед? Зато... Опа! Ой, больно! Ой! Вот что еще за... один готов. На помощь, ну пожалуйста! Спасибо, Шрек. Необычно, правда? Не я тебя спасаю, а тебя. Ты не мог бы головой подумать, а не животом своим? Хоть на 5 секундочек. Подряд? Ой, Шрек, ты меня переоцениваешь. Ну что, куда теперь? Сюда. Осел, ты бы не встал чуток подальше от ловушки? Да, спасибо. И как мне свою длинную шкурку перетащить на тот берег? Вот с умом надо подойти. Молодец. Опа! Похоже на медвежьи капканы. Здорово, что я не медведь. Бей, а, у меня корни были, я тоже лился. Хоть размазнёй какой-нибудь. Понял. Давай, давай! Надо привет. Построить фалангу и ударить. Это что, белка была? Я такой пульс. Опа! Получилось же! И тебе доброго дня. Дай ему в ухо, зелёное. Извини меня. Опа! Как они у нас в деревне? Отжечь людоеда! Опа! Ну и денёк! Ну и здоровенная! Я так мыслю. На тыкву тыква нужна. Сейчас я из тебя пирог с тыквой сделаю. Грибы с плоской шляпкой. Знаешь, мой дядя Кларенс как-то так и говорил. Я помню его слова, как будто это было вчера. Красный плохо, зеленый хорошо. Так что надо прыгать на них, когда не зеленый. Чудище! Мы тебя еще догоним! За то, что всех. Больно будет! Что за... А вот тебе! Можно считать меня параноиком, но это дерево мне не нравится. Может, я погорячился? Уйди! Это что за чудище? Взять его!
Опа! Интересно, я тут крайних мест таких. Опа! Ты слышал? Тут тихо. Слишком тихо. Мамочка моя, Шрек! Во! Ангард! Фу! Это же пират! С хвостом и в галошах! Прошу прощения, я мушкетер. Меня зовут Кот в сапогах. Ты пират в галошах? Что? Эти сапоги мне очень идут. Итальянская кожа, не что-нибудь. Они подчеркивают мою... Хватит! Тебе конец. Готовься к смерти. Вступает Шрек! Трудно поверить, что кот и людоед соперники друг другу. Право двигайся, чтоб тебя пират в галошах насмерть не зацарапал. Давай, пусть кот выйдет из своих сапог. Играем в кошки-мышки. Ты, кот, лучше игрушку принеси. Ты даже не понимаешь, с кем связался. Думаешь, я драться не умею? Человек на сундук колбасы, йо-хо-хо и бутылка сливок. Ух, что за славная битва! Просто фантастика, никто не поверит! А теперь, сеньор, готовьтесь к ледяному поцелую моей шпаги. Ему по спине похлопьте ли, что? Все, он готов. Давай проверим. Попался? Ну и кто теперь тут главный? Сеньор, вы победили, я смиренно ожидаю приговора. Шрек, сделай, как он просил. Пусть твоим приговором будет смерть. Кия! Что? Нет, осел, я котят не обижаю. Ну, конечно. Да-да, ты ешь их на завтрак. Ты их наизнанку выворачиваешь и на голове носишь. Ты ненавидишь их? Ни за что. Они на вкус сальные, и шляпы из них кривые выходят. Да будет так. Тогда я должен стать твоим верным спутником. Подумай-ка еще разок, место верного спутника занято. В уплату за мою бесценную легендарную жизнь. В конце концов, меня послали убить тебя. Послали? Кто послал? Король, конечно. Видишь, я же говорил, рыжим котам никогда нельзя верить. Просто никогда. Почему уж так королю не нравится, чтобы мы с Фионой жили счастливо? Что ж, если все, что тебе нужно, это счастье, тебе стоит обратиться к крестной фее. Зовут ее здесь, неподалеку. Позволь мне проводить тебя туда. Путь будет не слишком долгим. Ты знаешь, как туда попасть-то? Си, сеньор. Я много раз метил эту территорию. Счастье — это глупости. Людоед? Откуда ты взялся? Я бы навеки счастливый взял. Кот, он говорил, это самое... Людоеды не могут жить долго и счастливо. Уходи! Мне нужно зелье навеки счастливый. Так, кот в сапогах, это было фавиофенно глупо. Ну и дама, просто ведьма.